Городские электрические сети Костерева – успешное предприятие, активы которого составляют 140 миллионов рублей. Основная задача организации – обеспечение надежного электроснабжения потребителей, среди которых и частные лица, так и компании, которые имеют свои собственные подстанции. Директор горэлектросетей Михаил Болотин отдал энергетике всю жизнь. Начинал как ученик электромонтера. Сегодня руководитель современного хозяйствующего субъекта, которому есть чем гордиться. Привлечение молодых специалистов высокотехнологическими решениями реальной помощи городу. 3 парня пришло железнодорожного Ореховского ЗУИСского техникума. Один парень, сейчас пошел дальше в институт, мы ему оплачиваем обучение. Так что молодежи тоже достаточно, я считаю, что. А что касается материальной стороны и вообще нашего обеспечения, скажу так, что мы предприятие, которое работает чисто на деньги, которые платят потребители электрической энергии за потребленность электроэнергии, свет или тепло. Повышение цен на электроэнергию, оно в основном повышается департамент цен и тарифов, то есть целиком для региона. Тут просто мы сумели из этой кучи денег, которые собирает регион, выкраивать для себя, для города Костерева, за счет чего мы и живем, и обслуживаем, и строим. Если бы, допустим, не было костеревских городских сетей, я думаю, что навряд ли здесь бы что-то строилось и что-то бы делалось. Частично предприятие арендует подстанции, а за аренду ежемесячно платит городу около 260 тысяч рублей. Горэлектросети полностью обеспечены спецтехникой. Более того, Михаил Болотин, как руководитель, все время занимается улучшением инфраструктуры. Вводятся в строй трансформаторы нового поколения. К слову, цена одной единицы с установкой 20 миллионов рублей. Управление переводится на полностью компьютеризированную систему. Отдельное слово про уменьшение потерь в системе электроснабжения до 3%. Нигде такого, можете взять любую горсеть, таких низких потерь нет. Мы поменяли все провода, то есть, соответственно, мы их увеличили сечение проводов. Во-вторых, система АСКУИ, которая тоже дает очень много, то есть мы снимаем показания со всех потребителей. И счетчики, допустим, сейчас на всех установлены на опорах, то есть нет возможности хищения электроэнергии. Средняя зарплата сотрудников предприятия от 15 до 30 тысяч рублей, а для Костерева это немало. Кроме того, организация активно принимает участие и в социальной жизни. Участвует в благотворительных акциях, своими силами помогают школам, детсадам, церкви. Несколько лет назад принимали участие во всероссийском конкурсе энергетических компаний, в котором заняли 13-е место по России. Нас просто попросили поучаствовать, потому что что мы неплохо работаем, и то, что у нас реально потери сокращаются, тогда еще даже были потери чуть повыше. Мы собрали все материалы, много различных документов, подтверждающих, что мы нормально работаем, что мы эффективно работаем. Отправили все их в Москву. Мы, может быть, заняли и более высокое место, но там такие крупные предприятия, допустим, как Роснефть или Газпром. Да. Мы 13 место взяли. Да, по России, да, 13 место по России. МРСК, Владимирэнерго 8 место, по-моему, а мы 13. Пятилетний план развития организации уже составлен. В него входит и реконструкция подстанций, и уход от частных территорий,
и капитальный ремонт, участие в новых инвестиционных программах. Вся эта, без сомнения, нужная и сложная работа будет успешной при условии, что ей занимаются настоящие профессионалы. Алена Кудряшова, Андрей Эйзнер, Светлана Филатова, Руслан Сидоренко, телевидение Петушинского района.